Всем привет, ребят! Сегодня 4 мая. Проспал я утро. Хотел в 6 часов встать. Будильник сделал. В 6 часов, думаю, встану, схожу к речке. Утреннюю прогулку. Сейчас уже 8 час. По-быстрому чай попил. Помылся, чай попил. И сейчас все так и сходим к речке. Глянем, что там творится. Сегодня активно поют птицы, между прочим, вон он. Потому что на улице чувствуется уже тепло. С сегодняшнего дня у нас потеплеет. Вон они, птицы всяко разные. Отпустил Айду. Сейчас пока на огород ничего люди не сажают, да и по дворам она не бегает. Вместе сходим, а уже это последние походы вместе со мной к речке, потому что больше я уже ее брать с собой не буду. А Тулан там бесится. Но ничего, перетерпит. Вот здесь и спустимся и сходим. Такой кружок сделаем. Люди за хлебом уже идут, кто где повылазили. Этот маршрут знакомый для многих. Одним словом, сейчас у нас как бы у охотников также сарафанное радио охотничье. И мне шепнули, что затор, вот ледяной затор стоит возле первой избы нашей. Дальше хода нету на лодках. Здесь тоже дома стояли, разобрали на дрова. Чего там глубоко, оказывается. Как я пойду. Канал один. Ну, это у лыжников натоптанный тоже. Лыжня была, спуск с этой горы. Раз душил восточный ветер, все, сейчас потеплеет точно. До этого все западный ветер дул, западный, северо-западный. Сейчас чисто с востока идет. Это дожди могут еще начаться. Никогда не думал, что такая картина в нашем селе будет. Везде все заброшено, руины, как после войны, блядь. Дурдом полнейший. О, блях. Конечно, блядь. Что мы видим? Видим, что вода потихоньку, но поднимается уровень. Здесь уже лодки спустили, многие уже, видимо, по избам поднялись. Этот сосед мне вчера подходил ко мне, говорит, лодку чуть-чуть приподнял, ну и причалкой, говорит, прикрепил, потому что я так просто оставил его и так-то он не уплывет, еще уровень чуть-чуть недостаточно, чтобы лодка уплыла. Но этот остров все в воде будет, эти заборы должны быть в воде. Немножко я набрал воды, там провалился чуть-чуть, прям до носков дошло. Носки там сырые будут.
Ну, незаметно так. Буквально, может, 20 сантиметров прибывает. Завтра 5 число, завтра уже на охоту с ночевкой пойду. Будем открывать сезон. Хоть пару выстрелов сделать, если утки будут. Дофига еще до лодки-то. Это панику поднимает, вода начала прибывать. Но там до лодки еще. До завтра я не трогать не буду. Ну, песок, вот последний раз, когда здесь были, там пляж, песок был виден. И тут вот, видать, отметили, это, наверное, вчерашняя отметка у Ваньки лодка. Нет, это не у Ваньки. Похоже, очень похоже на него. Один тот же мастер, видимо, делает, потому что копия той лодки, которая у Ваньки, один в один. Так, ну, видать, 10 сантиметров с вчерашнего вечера, думаю, вот пришла вода. Ну да, один мастер штампует тут лодки. В принципе, хорошо смотрится. Чуть-чуть вот здесь вот надо наклон сделать по возможности. А так нормально. Тут что за мешки? Уголь. И что? Точно уголь. А где тут сидели? Кто сидел-то? Нормально. Вот смотрите, ребят. Я когда переворачивал лодку, здесь никакой белого налета не было. А вот сейчас были дожди. Дожди были. И вот появилось. Они от воды начинают выходить. Вот смотрите. Короче, я убил лодку. Действительно, блин. Зря я помазал этой кислотой. Ну еще. Пусть так стоит. Вот уровень. Льдинки, очень мелкие льдинки идут. Раз начала вода прибывать, значит будет прибывать. И дождь поможет. Все это дело наверстает еще. Так. Стал за будку. Блин, ветрище сильное. Туда выйдешь, все. Что-то у нас мужики гудят, что инспекция пришла. Будут типа браконьеров ловить там. Кому верить, не знаю. О, связи где-то. А вон партия. Очень далеко. Штук десяток, наверное, связью. Первые вот связи я увидел. Ну да, 10 штук. Ну, что-то они слишком высоко поднялись. Даже были слухи, что... Опять же слухи, что вот инспекция ищет квартиру в Нижере, чтобы жить там, дежурить. Десяток человек. Да, на весь Каткаровский район, на штат. Этих инспекций, наверное, не наберется 10 человек. А мне по барабану, у меня ружье легальное. Путевку взял. Все легально, охота будет. Лучше немножко потратиться, чем, блядь, если попадешь. Головная боль потом будет. Лодка поднимается. Что-то тяжело тоже едет.
Вот так. Пасмурно, тучи там. Сейчас по-быстрому сбегаю за хлебом. В магазин. И все останавливается лодка. Как баржа, что-то слишком большая лодка, моторка. Вихрь, похож на вихрь. Или иномарка 9,9. Короче, такие новости на реке, с реки очередные. Вода начала прибывать. Основной лед еще где-то вверху стоит. Гниет. Не может уплыть. Ветер меняется в лучшую сторону. Думаю, потеплеет. И уже с завтрашнего дня откроется охота. Может, если не передумаю, уже пойду на охоту. А на сегодня все. Всем пока и ждите новые видео.